Гремит, стучит, к тебе бежит. В эфире София, работаем с Таро. Что же это к вам спешит? Что же к вам спешит? Смотрите, будет у вас период, я вам так скажу, видите, у вас будет период здесь. Вы будете стоять перед выбором, но выбор невелик, я вам так скажу. Здесь, с одной стороны, да, дать кому-то денег или не дать, с другой стороны, например, побояться, да, то есть остаться в своих страхах. Но здесь правильно. Семерка пентаклей, смотрите, никому деньги не давайте, здесь не отдадут, не бойтесь говорить нет. Вы по какой-то причине, двойка мечей, да, вот вам будет сложно сделать этот выбор. Может быть, кто-то из родных, например, будет как-то вами манипулировать, но вам по семерке нужно взять режим экономии для себя, не только финансовый. Никому деньги не давайте, перестаньте их растрынкивать, поймите, вы на деньги меняете самое дорогое, это свое время, свою энергию, ничего нет дороже, пока вы не научаетесь с собой нормально обращаться, да, в себя вкладываться. Остановитесь, иначе будет прикрываться. Семерка пентаклей. Вы и так долго ждете, пока что-то придет в вашу жизнь. Какие-то деньги, может быть, вернутся, либо вырастет что-то, да, в вашей жизни. Также вы здесь можете, опять-таки, да, получать про экономию, ну и в отношениях так же самое, семерка пентаклей, да, и восьмерка мечей. Здесь, смотрите, про то, что либо я все-таки развиваюсь по семерке мечей, например, либо я остаюсь в тех страхах, и я отдаю все мои ресурсы и так далее, да, то есть вы по двойке остаетесь в страданиях на какое-то время. Сейчас спрошу, что здесь поможет выйти. Вот, неожиданно просто получилось, что будет длинненькое чуть-чуть видео, да. Смотрите, по двойке мечей здесь, опять-таки, у вас две карты, посмотрите, восьмерка, да, я остаюсь в каких-то интригах, в каких-то недоразумениях, в каких-то своих страхах, да, я не двигаюсь дальше, и семерка пентаклей, у меня нет ресурса, но при этом здесь, собственно, карта говорит, оставь наоборот все при себе, то есть вы готовы и дальше раздавать себя и растрачивать, да, что вам здесь поможет сделать вот этот острый такой выбор, который вы все-таки, ну, будете какое-то время на это тратить, либо собирать информацию, да, думать вообще можете о том, как мне сделать этот выбор, что вам здесь поможет принять правильный выбор. Отшельник, видите, перевернутый, то есть у вас нет мудрости, что поможет, нужно либо наставника найти, нужно подсветить, вы чего-то не видите, ну и двойка, вы закрытыми глазами, понимаете, вы что-то не хотите видеть, может быть в окружении, да, когда люди постоянно у вас что-то клянчат, что-то забирают, и вы не хотите этого видеть, что вами просто пользуются, например, да, вы раздаете эти деньги, а потом годами, может быть, их даже собираете, вот, и так далее. Что вам поможет выйти из двойки? Что вам поможет? Король жезлов, посмотрите, либо нужно противопоставить такого человека тем, кто вас обижает, например, либо вам нужна просто такая энергия. Король жезлов — это человек, который принимает важные решения, он знает, куда он идет, он знает, что мне конкретно нужно сделать, но он не просто принимает важные решения, он действует. Человек действует. Либо это может быть такой защитник из вашего окружения, нужно к нему обратиться, да, за тем, чтобы все-таки, возможно, здесь могут вами манипулировать по восьмерке мечей, да, вот дай мне денег, иначе я там что-то сделаю, либо с тобой, либо еще с кем-то. Вас могут запугивать, чтобы вы отдавали свои ресурсы, либо свою любовь, да, то есть свое отношение, свое тепло, свое время. Вот, иногда манипулируют, например, вот ты меня бросишь, я сопьюсь. Ну так это твои проблемы. Это твои проблемы, ты сейчас не уважаешь человека, да, вот, и ты угрожаешь. И многие, кстати, ведутся, ну как же, наверное, моя такая судьба. Нет такой судьбы, которую вы сами себе не рисуете. Каждый из нас автор своей судьбы. Людям это не нравится, да, люди говорят, да в смысле, а что от меня зависит, так и так, да, в государстве, еще что-то. Мы все одно единое, и от каждого, да, мы как клетки в нашем организме, от каждой клетки так же само зависит, на каких энергиях она будет, да, то и будет в свою жизнь привлекать, и, естественно, эти энергии тогда расходятся, поэтому здесь вам нужно действовать, вот, не бойтесь кому-то отказать, не бойтесь кому-то эти противопоставить, да, либо такого человека обратиться. Король жезлов может быть у вас в окружении, либо это человек при какой-то власти, да, это может быть полицейский, да, там прокурор и так далее, судья, например, вот, либо какая-то, ну, фактически, да, тот человек с дубинкой, ну, вот так скажем. То есть человек может разобраться в той ситуации, где вы сейчас вот не можете это сделать выбор, как вам из нее выйти, да. Вот, поэтому здесь обратитесь к такому человеку обязательно, и он вас выведет, да, такой человек, он, опять-таки, действенный, если это не ваши энергии, да, тогда такой человек действенный, он, ну, как минимум позвонит и скажет там, алло, а в чем дело, да. Вот, как максимум он может, конечно, прийти, постоять, либо кого-то даже направить вам в помощь.
помощь. Поэтому здесь обращайтесь за помощью. Обращаться за помощью к другим людям — это не слабость, это и есть сила, потому что это нелегко, потому что каждому хочется рулить своей жизнью, да, но так бывает, что кто-то выше нас, либо мы себя иногда держим в таких обстоятельствах очень долго, да, травмирующих нас, и тогда мы слабеем, сами себя опускаем, скажем так, и тогда уже человек на наши тоже какие-то там угрозы уже не ведется, да, потому что, не мы правим балом. Поэтому всего наилучшего, и пусть король вам поможет.